Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату, уважаемые братья, уважаемые сестры, истинная хвала и благодарность Аллаху Субханаху ва Тааля в рамках акции дуа из сунны пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Сегодняшний наш дуа – это что нужно говорить, когда человек чихает, и как ему нужно отвечать, и как ему отвечать. Очень часто мы видим о том, что мусульмане, они не знают, как реагировать на это состояние. Чихание – это естественное физиологическое состояние, которое происходит у людей. Пророк Мухаммад ﷺ учил нас говорить определенные слова, потому что в момент чихания происходит мгновение, мощнейшее влияние на сердце, вплоть до остановки сердца мгновениями. И возвращение к жизни, продолжение своей жизни нужно благодарить Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому человек, когда чихает, он должен сказать слова «Альхамдулиллах», хвала Аллаху. Когда мы услышим чихание своего брата и слышим восхваление Аллаха, слова «Альхамдулиллах», мы должны ему говорить «Ярхамукаллах». Пусть Аллах облагодетельствует тебя своей милостью или помилует тебя, потому что ты продолжаешь жить благодаря милости Аллаха Субхану. И это одно из права верующего по отношению к другому верующему. Если ты ему сказал «Ярхамукаллах», он должен ответить «Яхдикумуллаху ва юслих балакум». Пусть Аллах дает вам наставление или руководство правильное и исправить свое состояние. Ислах аль-баль. Аль-баль – это внутреннее восприятие всего, внутреннее психологическое, психическое состояние, здоровье. Юслих – пусть Аллах исправит ваше положение. Яхдикум – наставит вас на путь истинный и исправит ваше положение. Вот это этика, когда человек чихает. Здесь в русскоязычном пространстве часто говорят «будь здоров», желает здоровья для него. Пророк Мухаммад ﷺ учил нас именно правильно реагировать на это состояние. Нужно тому, кто чихает, говорить «Альхамдулиллах», и тот, который рядом с ним и слышит его, ему должен говорить «Ярхамукаллах», и он должен отвечать ему с пожеланием и дуаом «Яхдикумуллаху ва юслих балакум». Вот это дуа на сегодняшний день, когда человек чихает, он должен благодарить Аллаха, и те, которые рядом с ним, должны пожелать для него милость Аллаха, и он делает дуа для них, чтобы Аллах наставил их на путь истины, исправил их состояние. Давайте еще раз повторяем эти слова. Тот, кто чихает, говорит сразу «Альхамдулиллах». Рядом с ним говорят «Ярхамукаллах». Он отвечает им «Яхдикумуллаху ва юслих балакум». Аллахумма амин, я Раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва